чем, друзья, в этом видео будем менять нижнюю опору коробки передач. То есть, что хотел бы я по этому поводу сказать, я уже открутил их. Тут вообще эта головка идет на 18. Но так как я своему другу отдал набор, я отворачивал разводным ключом. Но это фиг с ним. Суть не в этом. Дело в том, что в некоторых видео показывают, что надо вот этот болт откручивать. Его нафиг не надо откручивать. То есть мы открутили вот эти вот болты. Вот эти болты открутили. Раз. Сейчас это открутим. Тот болт, короче, знаете, для чего откручивают? В некоторых видео показ, якобы тяжко будет нашу гитару вытащить. То есть просто на народе она называется гитара. То есть у кого какие-то тоже вот проблемы. Проблема началась в чем? Сильные такие стуки, думал шаровые или наконечники, все проверил, стабилизатор проверил, поперечный стабилизатор, все четко. Потом раз смотрю, а у нас трещины. Смотрел так вот, посмотрел, что-то подергал ее, она гуляет. И смотрю, там вот тут вот проглядывается, вот тут, ну короче, она оторвалась. Демпфер полностью оторвался. Резинка полностью оторвалась. Вот смотрите. То есть якобы ее сложно вытащить, да? Типа она вот она мешает, нет, ее не сложно вытащить. Подержи, пожалуйста. Вот так посвети. Сейчас покажу, как вытаскивается. То есть сложности в этой фигне нет. Смотрите. Берем молоток. Все. То есть вот мы ее вытащили. Вот этот болт не надо отворачивать. Зачем? И также сейчас новую поставим, не надо вообще ничего. Это лишняя работа. Вот, смотрите, кстати. То есть, если у нас нижняя опора КПП, блин, вот так вот треснута. Вот видите? То есть у нас идет резонанс по кузову, то есть мы едем, стуки лишние, вот это все, вот она. Ну вот, друзья, смотрите, это жопа вообще. Видно как? Нет, что? Все. Наша резинка, наш демпфер, я называю демпфер. Почему? Потому что когда втулка в резинке, это демпфер. Вообще так это называют. То есть, вот она, полностью есть жопа. Полная жопа вообще. Это ни о чем. То есть у меня вот стуки, то все, блин, было это из-за этой фигни. Все, порвалась полностью. Все. Купили мы вот такую, сейчас будем распаковывать. Вроде написано Made in Germany. Производство. Маневер какой-то. Какой-то маневер. Маневер. О, когда с двумя это маневер. Маневер. Ну посмотрим, что это маневер. Распакуем, сейчас посмотрим, что там за маневер. Сравним ее. Эту балду. Гитарка. Маневер. Ну да, похоже так. То есть, видите, что? Никаких не прорыв, ничего. Полностью, то есть, вот завтулено. То есть, вот втулка у нас идет, алюминиевая втулка идет. Алюминиевая втулка идет, да. То есть, все четко, и она... Качение минимум, то есть, это не под наши руки, это под движок. То есть, с коробкой передач. А тут вообще, ну, блин, вот она, ну, что она? Вот. Это вообще ни о чем. Вот тут тоже все порвано, вот тут порвано. Смотрю и еду. Стуки какие-то. Вот. Новые посмотрим. Предлагали, короче, мне что? Предлагали купить французскую оригинальную. Она стоит 1800. Оригинальная. Made in Франция. И я думаю, Германия-то она получше будет. И, кстати, дешевше. Вот это 1400, а Франция 1800, что ли, что-то 1800, да, вроде. Что-то, ну она, короче, дешевше. Я думаю, это лучше. Нафиг нам эта Франция нужна.
Да и вообще, я думаю, они не так ломаются, как говорится, как те же самые расходники шаровые там или рулевые наконечники. Да и вообще машина считается вечной, этот Логан. Ну вот, короче, вот так выглядит наша опора нижняя. Сейчас будем ее ставить. Ну что, ребят, также я ее с молотка поставил. Так. То есть забил, не надо вот эту фигню отворачивать вообще никак. Вот. Этот болт нафиг не нужен нам. Показывает какую-то фигню. Нахрен это нужно? Вообще нафиг не нужно. Вот. Болт. Так. Зачем нам лишняя работа? Лишнюю работу не надо делать никогда. То есть есть вариант обойти лишние дела, она нафиг нам не нужна. Вот она, наша новая подушечка. То есть сейчас я ее заверну. Ну, то есть, так, короче, она меняется. Я показал, как она меняется. Ничего тут сложного нет. Не надо вот этот болт не надо отворачивать вообще. К чему, для чего вообще. Она свободно входит. Так, чуть коробку двинули. Если уж так тяжело, там прям монтажечку поставили. Сейчас покажу. Так, где у меня монтажка? Берете вот так монтажку. Вот так отогнули. Вот так вот чуть-чуть отогнули. И ставили ее. Без молотка, можно с молотком. Бахнули ее, и она все, она как родная. То есть все четко. То есть ничего сложного нет. Вообще не надо ничего отворачивать, ничего. Решили поменять. Посмотрели, что в ней дело. И поменяли ее. 2 болта, все, на 18 2 болта. Ничего сложного нету. Ну что, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем до новых встреч!